Письмо от Малышевой Валентины Михайловны из города Катав-Ивановск. Она пишет: прошу поздравить моих одноклассников, выпускников 1958 года Инзерской средней школы с села Валентиновки Башкирской ССР. Письмо из города Троицка. Очень вас прошу подарить моей бабушке Деменчук Тамаре Николаевне хорошую песню. Ей исполняется 75 лет. А также деду моему Деменчук Геннадию Ивановичу также исполняется 75 лет. А вот письмо из села Губернское, Аргоярский район. 4 марта у нашей мамы, бабушки, прабабушки Баландиной Нины Михайловны день рождения. Дорогая наша мама, все твои дети, 8 внуков и 6 правнуков поздравляют тебя от всей души с днем рождения. Это написала Трускова Ольга Викторовна. Из Иркутской области пришло письмо от Писаренко Василия. У нас, у друзей, а их было 3, я не буду все читать письмо, была своя первоочередная песня, как они говорят. Они любили петь песню «На мелодию летят перелетные птицы», но слова были другие. Вот решили мы написать вам и вашему земляку Виктору Холину. Пусть он эту песню выучит и, возможно, будет петь в ваших передачах. Письмо из города Магнитогорск от Буркиной Тамары Степановны. Она через нашу передачу хочет поздравить свою сестру Данилову Раису Степановну с днем рождения. Ей 11 апреля исполняется 84 года. И еще поздравляет соседку Галину Григорьевну. Ей исполняется 75 лет, 15 апреля. Мы присоединяемся к вашим поздравлениям и хотим включить в программу песню «Ой, Калина» в исполнении народного ансамбля «Любава». Прощаемся с вами. Пишите нам письма. Адрес очень простой. 454 113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина».